Смеется, молимся в покоении души, новопредставленного слуги Божьего Оливера, и да мы все опросим всякий грех учинен, вольно и невольно. Господь Бог наш, настани душу Негову, там, где праведницы почивают. Милости Божия Царица Небесного, и оставление грехов Его у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся. А я